Я знаю потому что у меня там больше 50 лет работают родители, археологами. После обязательного в советское время распределения мама после киевского э, университета э, поехала работать туда. Э, практически больше 100 градусов, среднегодовой перепад температур. Летом больше выше, чем плюс 40, зимой ниже, чем минус 60. И люди живут, э, вопрос ведь, в условиях, в которые они попадают, потому что... Якутия огромная по площади территория, 7 или 8 Франции по размеру, достаточно богатая земля, потому что там есть алмазы, золото, пушнина, что там, уголь, чего только нету. И местные жители живут неплохо, туда приезжает на заработки довольно много народу, но вот этот известнейший колымский тракт, про который написана практически вся болотная лирика, это по сути дела... Дорога между Якутском и Магаданом вдоль речки Колыма – это самое длинное кладбище в мире, потому что никто э, не хоронил. Мы ехали когда-то лет, наверное, 15 назад, проезжали на Лазике всю эту дорогу, тысячи километров, и не обнаружили ни одного кладбища ни справа, ни слева. Местные сказали, хоронили прямо в дорожном полотне, потому что никто особо не заморачивался, чтобы там вырывать дополнительные какие-то ямы, лупить кайло, потому что ты едешь по, по трупам. В прямом смысле слова Олег попал в первую колонию строгого режима. Это, собственно, предел города Якутск, район Якутского аэропорта. Такой очень компактный строгач, недалеко от берега Лены. Я как раз, когда взлетали улица Чеченко, 25, это тот адрес, как раз почтовый, на который можно написать Олегу какие-то письмо в поддержку. Огромная просьба не не злоупотреблять там какими-то э, лозунгами либо оценками действующей российской власти, потому что такое письмо просто понятно за не попадет. Но выразить свою поддержку и позитив человеку, который попал в эти условия, если все не поменяется, не дай бог, кто будет там находиться э, еще больше 19 лет, э, это важно. Российская Федерация, город Якутск, улица, Ченко, 25, Сенцова Олегу Геннадьевичу. Сейчас вот я абсолютно согласен с предыдущими спикерами. Большая надежда на то, что Надя Савченко займется тем, что сейчас ей ближе всего. Это позволит ей очень хорошо адаптироваться после двух лет заключения. Это то, в чем она понимает, разбирается. У нее обостренное чувство справедливости, абсолютное понимание того, что происходит, и особо ее заставить вот так вот сесть за круглый стол. В администрации президента, чем, наверное, не должен заниматься сейчас президент, э, оглашая диагнозы да, там, и рассказывая про э, сепсис. Э, я думаю, что Надя очень здорово бы заменила Ирину Геращенко, э, Леонида Кучму и э, Виктора Медведчука в Минске. И объяснила всем, где море, где дача. Ведь, поймите правильно, вы когда говорите, там Путин э, воспринимает на равных Обаму, э, я пока там летел через Минск, разговаривал с достаточно большим количеством россиян, э, не считают они ровнее себе Обаму. Америку, да, да, ну, империя, которая Обаму сейчас. как президента США, а, лидера а, Америки, и, и они, Америки. Они считают Обаму, к сожалению, обезьяной. Это вот ну, условно говоря, э, такой диагноз, который непонятно, чем, чем лечить, Им все еще важно. да, там, Мальчик, девочка, черный, желтый, белый и абсолютно непонятное отношение к другим людям. Да, не понимают, что Америка сверхдержава, им хочется показать, что они еще больше сверхдержавы, сверх... да. вернуть былое. Сейчас летели через Домодедово, все в рекламе, телевизионной рекламе ЛДПР, Победа. Вот они как-то зацепили эту свою старую историю, решили приватизировать Победу себе, рассказывают о ней на каждом углу. При этом, ну, для меня загадка, почему, например, группа Пусть Райц, которая там где-то вскочила в храме Христа Спасителя на алтарь крепко повязали, но при этом боготворят Сталина, который снес храм Христа Спасителя, построил на месте бассейн. Ну, люди не привыкли думать, а российская пропаганда очень качественно а, готовит, разжевывает, вкладывает в рот и заставляет а, проглотить уже готовые совершенно рецепты, поэтому особо думать нечем. Они знают, что Путин... Сильный мужик. Вот он там то там скачет на медведе, то летает с этими нептеродактами или кто они, там, Маесты, да, Стерхи, что он осуждает сейчас вариант обмена Савченко на двух Вы Вспомните, кстати, после обмена Рахмана, офицера которого поменяли на Андрея, мы про его судьбу ничего не знаем. И про этих двух ребят из главного разведного управления. Российской Федерации Генштаба никто их там особо в аэропорту не встречал, э, флагами не махал, потому что там, э, скорее всего, происходит то же, что происходило после обожаемой россиянами победы. Да? Ты был в плену, ты попадаешь в кабинет, над тобой э, серьезно стоит специалист российскую ее все в